Я его полюбила. За то, что день был воскресным, а может, будним. И дежурили птицы на высоте. И запой мечтался будним. Я его полюбила. За то, что снег или град был тогда, не помню, то ли Питер чудил, то ли Петроград. И читался Толстой запойно. И читались Булгаков, Есенин, Блок, мерещилось все и сразу. Я его полюбила за легкий слог, перечитанных на ночь сказок. Он соткался из воздуха, и возник, он ко мне подошел и замер. Сердце спряталось робко за стопку книг, он нахально взглянул в глаза мне, перевязанный желтой бичевой, книжки сгладили приступ дрожи. От него не зависело ничего, от меня, как ни странно, тоже.